События, которые сегодня происходят в Азербайджане, ставят на повестку дня вопрос о сотрудничестве коренных народов Азербайджана. Потому что, когда решается судьба целой страны, государства вообще, мы, как представители коренных народов, то есть талышей, лезгин, аварцев и других народов, не можем стоять в стороне и просто быть пассивными наблюдателями. То, что мы в течение всех этих лет ведем борьбу за восстановление прав наших народов, это тоже имеет определенную роль во всех этих событиях. Что касается уровня нашего сотрудничества с другими нашими братскими народами, я должен, к сожалению, сказать, что это сотрудничество началось недавно. На сегодня я должен сказать, что лично я не очень доволен уровнем нашего сотрудничества, потому что у нас были планы создать Координационный совет коренных народов Азербайджана. Постоянно действующий Координационный совет должен был своим постоянным офисом находиться в Москве. И наши народы, то есть представители талышей, лезгин, аварцев и других коренных народов Азербайджана должны были координировать все свои действия. Но пока этот вопрос остается на бумаге, дальше слов мы не смогли продвигаться, но у меня есть уверенность, что мы добьемся этой цели. Потому что сегодняшняя ситуация максимально требует, чтобы мы объединили все свои усилия и действовали единым фронтом. Потому что в дальнейшем, как будет решаться судьба Азербайджана, еще то, что никто не знает, но все равно это дает нам какие-то шансы, чтобы мы смогли решать проблемы своих народов. А в одиночке вряд ли мы сможем этого сделать, поэтому только вместе мы можем добиться этой цели. Но у нас есть такая специфика. Наша борьба делится как будто на два фронта. Часть нашего народа находится в Азербайджане в данный момент, а самая активная часть находится вне территории Азербайджана, то есть большинство на территории Российской Федерации. Поэтому мы должны работать в двух направлениях. То есть и там должны работать, и тут. Тут мы более-менее продвигались в своих намерениях добиться объединения наших усилий. И в этом направлении, думаю, что мы продвигаемся. Хоть медленно, но все равно продвигаемся. А что касается самого Азербайджана, там перед нашими братьями трудные задачи, потому что власти всячески стремятся воспрепятствовать даже расширению, так скажем, борьбы наших народов. Там нам не дают организоваться объединяться в каких-то организациях, иметь свои политические организации или политические партии, чтобы мы могли организованно действовать. Но несмотря на это, даже на территории Азербайджана мы все равно должны объединять свои усилия. Между нашими отдельными представителями в Азербайджане, конечно, есть какие-то контакты, но пока на этом уровне нельзя остановиться, надо идти вперед. Поэтому мы, несмотря на все препятствия, на все репрессии, преследования властей Азербайджана, должны сосредоточиться именно в Азербайджане. Что нам необходимо в таких условиях в Азербайджане? Что мы можем сделать и что мы не должны сделать? Мы, конечно, должны работать со своими народами, мы должны готовить их к активной фазе нашей борьбы, но при этом мы должны учесть, что преждевременные какие-то акции со стороны наших народов могут обернуться трагично для наших народов. Поэтому я всегда призываю всех наших народов набирать терпения и следить пока за событиями в Азербайджане. И только в нужный момент, когда мы поймем, что все условия позволяют нам действовать решительно, тогда мы можем сообща в едином фронте действовать и добиться своей цели, то есть восстановить попранные права наших народов.